Оружие обороны. А так как мы самообороны, я думаю, что это очень символично. Это наш дух. Он показывается именно этой пушкой. Он отражает как раз наше состояние души на сегодняшний день. Человек, который, у которого стояла эта пушка, он, мы с ним созвонились. И вот как раз идея Национальная идея, запорожская идея, возрождение духа казацкого. Вот она где-то там соединилась, и мы решили, что именно здесь она должна стоять, эта пушка. Показать наше настроение. Это испытанная техника, испытанная веками нашими предками. Это самое главное. Мы не забываем о том, кто у нас стоит за спиной. Славная история нашего казачества. Понятно. Ну, так. Поражающая мощь. Если ядрышко в машину попадет, то, конечно, мало не покажется. Ядрышка легкая же, наверное. Ну, Ядрышка достаточно нормальная. Ну, мы же не собираемся по машинам ядрышком полить. Мы же, видите, мирные люди едут. Поэтому... Ну а если будут немирные ехать? Ну, как не мирные будут, тогда приедете и посмотрите. Да, раньше времени не буду разглашать секретов. Нормально. Раньше же воевали такими пушками. Это ж настоящая пушка, правильно. Это же не такая какая-то бутафорская. Взагалі фальконети були одним з найулюбленіших видів гармат серед запорозьких козаків, українських козаків, тому що це достатньо легка і в той же час потужна і мобільна гармата, якою можна було зустріти ворога на близькій дистанції. Це така так звана е, полкова артилерія, яка була дуже розповсюджена у запорожців на легких лафетах або на козацьких чайках. Фальконет він більш ефективний. або широтом, або дробом. Где она еще должна быть, как в Запорожье? Где она должна быть, как на северном направлении?